Привет, ребята! Сегодня снимаю для вас волок, и сегодня я уезжаю. Я не знаю, как жить, если ты уйдешь. Я не знаю, как дальше верить в лучшие дни. Что-то надо решать, между нами лишь ложь. Мы как будто вдвоем и как будто... Я себя приучаю Быть с тобою не вместе Без ненужной печали И приторной лес Забирай это небо Забирай рай Забирай это солнце Я умею быть сильной Только знай, что когда Ты мне скажешь прощай Это небо не будет Как глаза мои силы Это солнце с тобой тяжело, без тебя тяжело Но пора нам расстаться и расставить над «и» Думала, повезло, но как будто назло И настала пора от тебя уходить Я хочу навсегда позабыть это чувство Но, похоже, прощаться — это тоже искусство Сейчас был пограничный осмотр. Вот, бабушка. Скажи привет. Скажи привет. Скажи привет. Скажи привет. Сейчас, скоро мы приедем. Скоро мы приедем. я уже приехала и что-то фокуса не хочет, фокус не хочется фокусироваться. Вот. Вот у бабушки огород. Идем, в небо огород покрасили ну, дверцу покрасили здесь я не знаю что растет еще одна и вот огород сарайчик вот заходим в сарайчик конечно тут очень грязно но что поделать очень круто. Чего здесь только нет? Сколько книжек. Вообще пипец. Ладно, пойдемте дальше. Это обзорчик. Это бабушкин велосипед. Она не хочет новый. Она к этому привыкла. Вот это у дедушкин гараж. Вот там все. Вот кустик очень мне он нравится. Такой красивый. Тут цветочки растут. Тут еще будут цветочки. Так красивый, такой красивый. Вот, тут много чего. Я не знаю, что тут растет, потому что я только сегодня приехала. Идем дальше. Вот это сарай тоже опять-таки, только там уже все дедушкино. Туда я практически никогда не захожу. Цветочки. Вот. Это веранда. В общем, дом, в общем, то место, где мне очень-очень нравится находиться. Вот тут вот -то... кропчики. Смотрите, кто это. Это Масяня. Ты такой зайка зайка не укусишь меня вот так. это будка вот это будка тут раньше еще шарик взял но он умер зайка такая зайка зайка такая красавчик вот Тут это смородина должна Расти она такая, такая, такая она еще Не такая, какая-то не такая Должна расти черная Но она еще Красная вот. А вот тут Вроде есть Какие-то черненькие Кажется, они еще не очень Ну что так? Масенька, мы с тобой скоро увидимся. Сейчас мы, кстати, с дедушкой поедем э, в этом. Куда, куда мы поедем? Мы поедем с ним в Калининград. У меня разбить телефон. Возможно, мы стекло поменяем мне. А вот этот УАЗик, или как его там называют. В общем, это мини мини-автобус дедушки. Вот. Я сижу на передних сиденьях. Это мое любимое место. В принципе, наверное, я не буду снимать, как мы будем ехать в Калининграде. Потому что я сильно, довольно-таки сильно устала. Я сижу вот на этом месте. Тут вообще три человека на передних местах. Получается, можно сидеть водитель и два человека, два пассажира. Ладно. В принципе, я вам рассказала, о чем только можно. Ставьте палец вверх и пишите внизу комментарии. Также подписывайтесь. И всем пока-пока.